Здравствуйте! Прекрасно провести вечер у камина, наслаждаясь уютной и теплой атмосферой, не так уж и тяжело. Благодаря электрическому очагу Electrolux и FPP 2520 LS. Благодаря системе Real Fire Perfect, ручной окраски дров и объемной кирпичной кладки, очаг максимально близок к сходству с настоящим камином. Успокаивающий реалистичный звук потрескивания дров поможет вам расслабиться после рабочего дня. Для комфортного использования одним нажатием на кнопку пульта дистанционного управления вы можете выбрать мощность обогрева, яркость пламени, а также отрегулировать громкость потрескивания дров. Также это можно сделать из панели управления на корпусе прибора. Очаг можно использовать как элемент декора без обогрева, просто наслаждаясь игрой пламени. При этом расход электроэнергии будет на очень низком уровне, всего 6 Вт. На все очаги Electrolux дается расширенная гарантия 2 года. Очаг можно встроить в нише в стене, но есть два более утонченных варианта, о которых я вам с удовольствием расскажу. Декоративные порталы серии Comfort Bianca и Noce. Порталы изготовлены из МДФ высшего сорта, покрытие натуральный шпон дерева. Для окрашивания используются итальянские краски премиум-класса. Портал серии Bianca выполнен в простом и строгом стиле, в духе современного минимализма, поэтому прекрасно впишется в любой интерьер. Портал изготавливается в 7 различных вариантах цвета шпона. Портал серии Noce имеет гармоничный и сдержанный стиль с использованием цветочного орнамента. Портал также изготавливается в 7 различных цветах шпона. Все порталы имеют 3 степени защиты при транспортировке и поставляются в собранном виде. Вам нужно только распаковать портал и установить его на выбранном месте с доступом к электрической розетке и наслаждаться атмосферой уюта и комфорта у вас дома. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.